Друзья, всем привет! К сожалению, очень долго не выходит видео по ремонту квартиры, поскольку у меня флешка крякнула и большинство файлов на ней, естественно, стерлись. Пытался их восстановить, ничего не вышло. Поэтому делаю видос из тех файлов, которые у меня все-таки остались. Поэтому смотрим, приятного просмотра всем. Всем удачи! Please don't come around to my door. I thought I cut you out from my core, pushing you away to the end. But every time I turn around, you come around. You come around. Got me hiding out. Друзья, после укладки USB панелей у нас, естественно, в конце очень много подрезов, поэтому местами остаются у нас щели, поэтому надо как-то от них избавляться. Вот такие вот щели, так как сделано все кусочками. Вот это хоть соединено, но прям щель прям ровненько такая. Идеально ровно, лобзиком очень сложно пилить. Яркую в гараж USB панели не потаскаешь, потом сюда каждый раз приходя подмеряем. Поэтому что делаем? Будем шпаклевать. Шпаклевку будем делать самодельную из опилок и клея ПВА. Сейчас покажу, как она замешивается. Так, друзья, приступаем к замешиванию самодельной шпаклевки. Вот у меня тут накопилась опилка, стружка. Это пропиливала полы, и в циклоне накопилось столько стружки. Будем делать шпаклевку для промазывания щелей. Берем клей ПВА, изначально хорошо его перемешав, переболтав, так как он когда стоит, отслаивается, оседает. И наливаем, начинаем перемешивать. Пил очень хорошо впитывает его. Бригадир ходит, проверяет, что все по технологии было. Да, инженер-технолог. Я думаю, столько, наверное, хватит. Хорошенечко перемешиваем и оставляем на часик, на два, чтобы опил полностью хорошенько пропитался в клее. После этого начинаем замазывать швы, саморезы. Саморезы изначально сразу подутапливал слегка, чтобы было место для шпаклевки. Вставляем. Вот так вот прошпаклевали швы. Сразу много не стал шпаклевать. Попробовал на большом отрезке, где были самые большие щели, где подгонять приходилось. Все хорошо затвердело. У меня почти неделю простояло, некогда было заниматься, но прям вообще вот здесь вот очень большой слой. То есть вообще никаких, как дерево получилось. Сейчас берем шлиф-машинку и будем пробовать это все зашлифовывать под западло, чтобы было гладенько, никаких выступов чтобы не было.
Посмотрим, что из этого получится. Если все окей, продолжаем в том же духе. Так, друзья, так вот выглядят у нас зашпаклеванные полы. Вот так вот я уже сегодня начал. У нас зачищал швы. В принципе, получилось неплохо. В шовчике шпаклевка набилась. Вот здесь вот был большой шов. Засохла она прямо термоядерно вообще. Сначала болгаркой снимал, потом шлифмашинкой вышлифовывал это все до ровной поверхности. Сейчас дальше делаем так. Сейчас вот эту часть комнаты я беру краску, водоэмульсионку, и крашу. Крашу в 2 слоя. Завтра это все просыхает. Завтра занимаюсь второй половиной комнаты. Зачищаю и крашу. Для чего красить OSB? Для такого покрытия, которое я хочу наносить на полы, нужна краска. То есть к OSB панели она не приклеится, будет отходить. Краски приклеятся без проблем, уже проверено. Вот вчера пробные выкраски делал в 1 слой, как это все будет. В принципе, вполне нормально. Ну, повторяюсь, здесь будет в 2 слоя покрашено. Затем будет уже нанесение покрытия. Покрытие я пока не буду говорить какое. Скорее всего, это будет все отображено в следующем ролике. Ну, с полами делов, конечно, много. Времени уходит очень много. Ну вот что, погнали красить. Первый слой высохнет и красим во 2-й раз. Вот, друзья, что у нас получилось. Здесь у нас покрашено даже в 3 слоя. А вот та половина еще только в 1 слой. И то не вся. Кресло куда-то девать надо. Сейчас все высохнет и будем продолжать там уже красить 2-й, 3-й слой. Здесь закончим. Здесь хватит. Получается отличненько. Будем продолжать в том же духе. Ну что, друзья, вот так у нас полы выглядят. Вполне очень неплохо получилось. Но это еще не конечный результат. Конец впереди. Точнее, окончание работы с полами. Так что смотрите следующие ролики, будет интересно. Ставим лайки, подписываемся на канал. Всем огромный привет, всем удачи.